В день празднования 70-летия Великой Победы в нашем городе наряду с традиционным салютом прошла необычная арт-акция. Молодежь города с удовольствием отмечала праздник на пруду с использованием красок Холи. Журналист и студиавтор приняли активное участие в этом мероприятии. Это в первую очередь праздник. И праздник, который сегодня должна учиться отмечать молодежь, помня о той истории, о том прошлом, которое было у нашего Отечества, но заглядывая в будущее. Вот будущее у нас должно быть разноцветным. Знаете, в известной песне есть фраза «Очень много серых красок у войны». Вот действительно, рыжие волосы и черные превращаются в волосы седины. Мы постарались разукрасить этот мир разноцветными красками нашего фестиваля. Да прям вау было, везде много красок, все весело было, все веселятся, танцуют, класс, все. Хотим, чтобы такая акция проводилась, мы всегда помним наших ветеранов, как очень здорово, столько цвета. Мне очень понравилось это мероприятие, я в подобном участвую первый раз, и эмоции просто море. Это очень хорошее мероприятие, проведено на природе, очень красочно получилось все, много пыли цветной, в общем, все было хорошо.